сначала, видишь? Так, придется вдвоем выставляться сегодня. Что там? Да такая где-то, наверное. Да, где-то килограмма два. Так, тянешь, она так... Сидит, Витя, короче, все. Вот я. А что за рыба? Да такая же, только поменьше. А вот это вот, да, вот это вот присыка. Молодец. И совершенно без чешуи. Давай. Отпускай, отпускай, отпускай. Не, не... Это будем делать. Да не, пока мне не нас поймать. О. Да что ты сейчас челюсть сломаешь, чувак? А зубы какие, глянь. Кусают мне мой палец. Все. Да все, жопа ей. Нет, да никакие. Давай. Сейчас я попробую. Оп. Оно просто после пилькера, наверное, не чувствуется. Ривень. Ага, я вижу. Опа! О! Ё-моё! Вот это кипяток! Давит, конечно! Давай, вот она! О, сама! Первая рычажка! А, забагрил! Ну шо? Ё-моё! Ого! Это далеко, чувак! Да, вот она! Начинает давить под камни! Смотри! О, скат! Чувак! Да не, он смотри, что-то огромное! Очень нормально! Подожди, Витя, Вань, сюда, вот Витя, не спеши. Такая, да. Подожди, Вань, подожди. На камни выйдешь, Вань, налево. Уморим сейчас ее. Налево, стой. Иди сюда. Вань. Подожди, подожди, сейчас уморится пусть. Витя, ты главное не загони себе в этот, в палец. Да, выйди, там берег не, пока. Не. О, это очень большая рыба. Номер вот, два. Три, ну что, Саня, нормально мы так? А, блин, Ваня, сейчас пальцы порежут. Это очень прыгает. Давай, теперь... Это просто... Что я вам могу сказать? Это очень приятно такую рыбу ловить. Все, у меня память понял. Чувак, только пальцы не засунь туда. Нормально. А ну, Витя, щелкни на мой. Сейчас, да. Блин, Ваня, это... В дальнем кармане. Да, вот тут. Это рыбалка уже нормально. Аж руки болят, чувак. Да я думаю, слышишь? Килограмма на три, да? Да. Это пипец, чувак. Вот мы вышли. Красота. Будильник у тебя прозвенел, походу. Блин, больно держать. Извини, боль. Шпион тут, пока он раздуплится. Вот это экземпляр. Есть, Витя? Есть. Фух. Все, чувак, сейчас ловишь ты. Так она заглозила. А ну, сейчас. Чуваки, я не знаю, она выживет или нет. Потому что она... Ого, она хорошо. Она хорошо влупила. С водорослей даже.
Да что ж такое? Ё-моё, у меня рука в крови еще вся. Чувствую себя. Вот это рыбасик, да? Да. Выживет. Да куда они делают? Выбрасывай. Ну что, попробуем опустить. Как залезет целый. Так смотри, у нее зубы. Вот это рыба, ё-моё. Подожди, дай вот. Хорошо. О, давай. Сейчас, Саня еще вот так меня щелкнет на фоне. Норвежские этюды, так сказать. Вот она. Есть? Фух, у меня, чуваки, аж мышцы болят. Утро. Да, утро я тебе жду. Уйдет? А, уйдет. Как теща под лед. Не-не-не, она нормально. Очухается. Уйдет. Очухается. Не, может назад ее и порежем все-таки. Да. Не достанем уже. А, ты хочешь ее так? Ну раз, раз она уже, ну что рыбу это? Давай. Вот ё-моё. Фух, у меня руки болят после нее. Подожди, сейчас, сейчас. Ну если очухается, тогда это. Пусть. Видишь, я не могу ее даже цепануть. Все! Уйдет, уйдет. Жить хочешь, молодец. Все, пошла, пошла. Класс. Витя, ну это издалека влупило. Издалека долго ты была. Класс. Вот это рыбалка. О, стоит. Смотри. Так что можно делать продолжительные фотосессии с рыбой, она все равно уходит. Давай. Да, да, все, пошла. Вон она. Ага. Да, сейчас, сейчас, сейчас. Ну все уже, до сковорода. А представь, они же больше есть. О, о, смотри. Ни хрена себе, да? Ты с кошелем ее вольнул. О, фух. Вот это я понимаю. Рыбалка. Без 15.6. 15 июля. Так хочется ж такую потаскать. Это же уже уровень. Так это, Витя, ты вчера такую поймал, да? Не, это трава. Да, вот такую вот, один в один. Да, Витя, все, шурует.
То есть возле дна, Витя, понял, так не спеша. Да, там просто ручка опускается. Тут трава как раз, где я забросил. Похлёка была? Да. Ну это так конкретно, так ведь это тук и как в пенёк, знаешь. Фух. Не зря встали утром. Не зря тебе в дверь барабанили. Вечером просмотр в Крюбале. Да, измордовали, конечно. А что на голову? А? Не одел на голову. Ну так держу. А попробуй правее брось. Так. Рука не болит? Да так, ты шо? Она давит. Ну сам видел, как гнет. Это вторая побольше была, да? Да. Белая. Не знаю. Опа! О, повернулась, Витя, надо. Это они.
Ты видел? Угу. Вон Паша валит, смотри. Паша, не давай, не попускай только. Сошла? Да. Бить залив. Она резвая. По траве идет. Давай, пойдем, поштукаем.